Наверное, мы решили, скажем, тогда показать себя, что вот мы тоже вот есть такие колясочники, да, которые не сидят дома, которые могут участвовать в активной жизни Днепропетровска, да, то есть, ну, и, и просто для себя. Я ждала, я думала, или я уже его пропустила, или еще нет, и вот тут я вижу объявление, что вот... Счастья, у меня множество претензий к бордюрам, к транспорту. Я не могу нормально доехать домой и все в таком духе. Да постоянно просить у кого-то помощи, я могу преодолеть это, но как бы слишком высоко. То есть я не могу спокойно приехать, выйти, погулять и тому подобное. Я надеюсь, что городские власти это заметят и хоть что-то будет принято. К мероприятию готовились спонтанно и достаточно быстро. Благодаря нашим партнерам БФ Помогаем, благотворительный фонд помогаем. Они предложили такую идею. Они рассказали о том, что будет беговой марафон. И предложили такую идею, что давайте зарегистрируем вот наших да, ребят. Мы зарегистрировали 30 человек буквально за 3 или 4 дня. Зарегистрировалось 30 человек, по моим подсчетам пошли 25. 25 или 26 человек, я могу что-то напутать. Мы участвовали в забеге вместе со всеми, да, по факту это, это инклюзия. А во-вторых, это заявить о том, что мы есть, что нас много, пусть даже нас немного вышло сюда, но тем не менее, да, и что у нас есть потребности в социальной жизни, в культурной жизни, в спортивной жизни, не только там в больницах, в льготах или в чем-то еще, как стереотипно принято считать. Ну, такая вот, такую цель мы преследовали. Есть над чем работать, опять же, да. Мы сейчас увидели очевидно проблемы. Вот проблемы с доступностью, вот проблемы с бордюрами, вот проблемы с парковками. Но тем не менее, да, как сказать, очерчен какой-то фронт задач ну и поучаствовали. Я думаю, что нормально, все хорошо. Можно, сложно, но можно. Хорошо все было. Ну уже, наверное, где-то на повороте последнем, около, около театра, а потом оно как-то по нарастающей. Типа второе дыхание или что-то. Хорошо. Можно будет еще раз так.